Дергалась, упрашивая, и вдруг разревелась так по-детски, что барабан не выдержал. Хорошо, хорошо, хорошо. А сам устал, не дослушал скрипкиной речи, шмыгнул на горящий Кузнецкий и ушел. Оркестр чужо смотрел, как выплакивала скрипка без слов, без такта. И только глупая тарелка вылязгивала, что это, как это. А когда геликон меднорожий, потный, крикнул: «Дура! Плакса! Вытри!» Я не выдержал. Шатаясь, полез через ноты, сгибающиеся под ужасом пюпитры, зачем-то крикнул: «Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете что, скрипка, я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются. Влип как, пришел к деревянной невесте, голова, а мне наплевать, я хороший. Знаете что, скрипка, давайте будем жить вместе, а?